Хорошо. Да. Мария Борисовна, добрый вечер. Да, добрый вечер. Спасибо, что откликнулись на нашу просьбу. Спасибо большое, нас. да, что пригласили. Очень рада видеть все знакомые лица. Да. Мы начинаем. Я тогда сейчас немного расскажу о институте, а потом предоставим слово нашим выпускникам. Хорошо. Коллеги, у меня просто потом следующий Zoom начнется. Я буквально тоже вот очень коротко. Спасибо большое. Мы постараемся не задерживать. На экран вышла презентация? Да, все видно. Да. Хорошо. Уважаемые коллеги, уважаемые гости, школьники, я хотел бы сегодня очень кратко представить наш Восточный институт. Перед вами эмблема, на которой вы можете видеть знаменитую латинскую фразу «Свет с востока», и это не просто красивая фраза. Все мы знаем, что начавшийся 21 век многими называется веком Азии. И это тоже не фигура слова, это фраза, которая основывается на вполне себе объективных вещах. Азиатские страны одни из лидеров в экономике, они успешны и прогрессируют в социальной сфере, в сфере своего влияния в мире, в продвижении культурных брендов. Поэтому, конечно же, знать об Азии, уметь с ней сотрудничать – это наша задача. Поэтому не случайно мы обозначили одним из лозунгов сегодняшнего мероприятия «Будь успешен, изучай Азию». Изучение Азии, безусловно, возможно в стенах нашего Восточного института. Наш институт является частью Бурятского государственного университета имени Доржи-Банзарова, насчитывает уже 28 лет, и в стенах института мы ведем подготовку специалистов высокого уровня по востоковедению, зарубежному регионоведению, туризму. Наш институт один из самых больших в составе Бурятского госуниверситета, нас почти 700 человек, а также, кроме студентов, это, конечно, дружный и высокопрофессиональный коллектив преподавателей. Сейчас я очень кратко хотел бы ознакомить с теми специальностями, которые существуют в нашем институте и одну из которых вы можете выбрать при поступлении в наш Восточный институт. Если вам интересна литература азиатских стран, то на выбор вам предлагаются следующие варианты. Это литература Китая, где основной язык, естественно, будет китайский, плюс второй восточный язык корейский. И здесь я хотел бы обратить внимание, что при изучении или при выборе этого направления у вас будет сетевая форма. То есть вы будете часть учебного процесса проходить в стенах Чинчуньского политехнического университета, то есть в Китае. И у вас будет соответствующая запись при выпуске в дипломе. Необходим набор ЕГЭ. Я здесь тоже хотел бы обратить ваше особое внимание. Можете взять ручку, записать перед тем, как определиться, что вы хотите поступить в Восточный институт, вам необходимо выбрать ЕГЭ. В данном случае это русский язык, это история, это иностранный язык. Если вам интересна больше Япония, ее культура, язык и литература, то ваш выбор соответствующий. Это языки литература Японии, где основной язык будет японский, а второй будет китайский язык. И набор ЕГЭ тот же. Русский, история и иностранный. Если же вам интересна близкая нам во всех отношениях Монголия, ее литература, языки, то ваш выбор следующий. Это литература Монголии, соответствующим монгольским как основным языком и вторым китайским языком. И здесь я хотел бы обратить внимание, есть небольшая разница в наборе ЕГЭ. Вы должны выбрать русский, историю и обществознание. Помимо литературы мы готовим специалистов в области экономического развития стран Азии. В данном случае речь идет об экономике Китая, самой мощной, самой большой экономики стран Азии и, наверное, всего мира. Здесь вы будете изучать китайский в качестве основного и корейский в качестве второго восточного языка. И здесь также мы вам предлагаем сетевую форму обучения, то есть проходить будете часть обучения в Китае. Набор ЕГЭ здесь русский, история и обществознание.
Ну и, наконец, если вам более интересна история Китая, то ваш выбор соответствующий. Основной язык здесь китайский язык, со вторым японским. И здесь тоже вам предлагается сетевая форма обучения. Набор ЕГЭ соответствующий. Это русский, это история и обществознание. Зарубежное регионоведение. Еще одна очень интересная специальность. Это изучение страны в ее международной системе, точнее в системе международных отношений. В данном случае речь идет о Корее. То есть если вам более интересна Корея, политика Кореи, ее экономика, ее культура, то ваш выбор соответствующий. Это зарубежное регионоведение с основным корейским и вторым языком китайским. Набор ЕГЭ уже вам знакомы. Это русский, это история и обществознание. Наконец, еще одно очень перспективное, очень интересное направление, специальность – это туризм. Вы знаете, что Республика Бурятия делает ставку на развитие туризма, причем как туризма российского, так и зарубежного туризма. И здесь, если ваш выбор в пользу туризма, вы будете изучать на выбор китайский язык или монгольский язык. Соответственно, будете работать с гражданами, туристами из этих стран, или же непосредственно с нашими туристами, которые ориентированы на эти страны, на Китай и Монголию. Соответственно, набор ЕГЭ – это русский, это история и обществознание. Если вы вдруг не успели что-то зафиксировать, вы спокойно, не торопясь, можете ознакомиться еще раз с этим набором ЕГЭ, с необходимыми требованиями к этому на сайте Бурятского государственного университета. Вся подробная информация располагается на этом сайте. Можете обращаться к нам непосредственно с какими-то уточняющими вопросами. И чтобы более не утомлять вас, я очень кратко хотел бы рассказать, что восточный – это не только обучение, это очень интересное время жизни молодого человека. Это языковые стажировки в странах, тех языков, которые вы изучаете, например, китайский. Это совместное празднование национальных праздников, событий, в данном случае праздник фонарей в Институте Конфуция перед вами. Это языковая практика в Южной Корее. Языковая стажировка в Японии. И языковая стажировка в Монголии. Перед вами все наши студенты, которые многие уже закончили Восточный институт и сейчас успешно трудятся. Вот это, в данном случае это туристы, их практика, сплав по реке Селенга. И знакомство с достопримечательностями нашей республики. То есть местами, которые должны быть интересны как для иностранцев в будущем, так и для российских туристов, которые впервые посещают нашу республику. То есть это подготовка будущих специалистов в сфере туризма. Ну и, конечно, это досуговая часть жизни Восточного института. Это различные культурные мероприятия, самые известные из которых студенческая весна. Это смотр талантов. И могу сказать, Восточный институт является традиционно лидером в этом. Это самый богатый талантами в области танцев, песен, дефиле, декламации и других видов современного искусства. Завершая, хотел бы еще раз поблагодарить тех, кто откликнулся на наш призыв на сегодняшнюю встречу, поприветствовать вас на нашем сегодняшнем мероприятии и пожелать правильный выбор сделать, поступать к нам в Восточный институт. Мы будем рады вас видеть. И перед вами фраза «Добро пожаловать в Восточный институт» на тех языках, на которых вам предстоит обучаться. Надеюсь, в ближайшем учебном году. Далее я предоставляю слово Надежде Бутманжаповне, которая, в свою очередь, представит наших
наиболее успешных, известных выпускников, готовых поделиться своим опытом. Спасибо. Надежда Бурмажаповна, вас не слышно. Добрый вечер, уважаемые коллеги, дорогие наши выпускники, наши студенты, будущие наши студенты и абитуриенты и родители. Позвольте мне поприветствовать вас на нашей встрече, знакомстве с нашим институтом. И первое слово предоставить Марии Борисовне Бадмацареновой, выпускнице нашего Восточного факультета, 4-й выпуск, министру туризма Республики Бурятия. Пожалуйста, Мария Борисовна. Добрый вечер, рада всех приветствовать. Действительно, очень радостно всех увидеть. Со многими мы учились вместе. Мы поступили в 95-м году. Тогда это был гуманитарный факультет Бурятского филиала Новосибирского государственного университета. И так получилось, что мы были последним набором БФНГУ и получали диплом уже Бурятского государственного университета Восточного факультета. Хочу сказать, что для меня Восточный факультет – это, конечно же, самые лучшие, наверное, самые яркие годы в моей жизни. Я поступала на монгольско-японское направление. На монгольско-японское, но Леонид Евграфович Янгутов при уже рассмотрении документов перевел меня к себе на китайско-японское направление, и чему я, в принципе, тогда как-то китайский язык, китайско-японское тогда было самое такое крутое направление по сравнению почему-то с монголо-японским, не знаю, хотя, мне кажется, мы все изучали все языки, и для меня лично, конечно же, это вообще учеба в университете дала очень многое, в первую очередь, наверное, моих друзей, с которыми мы до сих пор вместе, и с которыми мы до сих пор дружим, и очень тесно общаемся, поддерживаем друг друга. Нас, наверное, по всему миру разбросало, где мы только сейчас не живем и работаем, и в Китае, и в Японии, и по всем, наверное, городам и весям нашей огромной страны. Я сама год училась на практике, тогда это был школа русского языка в деревне Дзютай. Я не знаю, насколько сейчас у Восточного факультета есть связи с этим учебным заведением, потому что потом больше практики проходили в Чанчуньском университете, в Байдиндасе, в Пекинском. Мы тогда под Чанчунем, такая деревенька была, очень хочется, если честно, всегда туда съездить, посмотреть, насколько она изменилась. Мне кажется, там, наверное, сейчас уже какой-то город и мегаполис стал. Практика у нас была почти 9 месяцев, это был 99-й год, и тоже такая, конечно, хорошая была языковая практика, после которой, приехав, я практически сразу начала работать переводчиком. Я на 4-5 курсе работала переводчиком соответственно, китайского языка с компанией, которые, соответственно, занимались лесопереработкой, как многие наши многие ребята. И потом, после окончания университета, проходила тоже практику в международном отделе, или тогда он назывался сектор внешних связей администрации города Улан-Удэ. Меня туда пригласили, и в общем, после, уже когда получила диплом, пригласили уже туда на работу. Но, тем не менее, китайский язык очень пригодился. Сейчас, к сожалению, к большому сожалению, в связи с отсутствием практики языковой
Конечно, очень мало получается разговаривать, но, тем не менее, я всегда говорю, вот если меня закинут туда, так скажем, шпионом, я там не пропаду, это точно, в Китае, потому что очень часто в силу работы своей бываю в Китае, и в Японии. В Японии, кстати, тоже ту базовую, так скажем, основу, которую нам заложил наш сенсей Юрий Санжиев, с которым мы тоже очень тесно общаемся, все равно применяем сегодня вот в своей жизни. Ну, что хочется еще сказать. В студенчестве вот я вышла замуж, у меня появился первый сын на 3-м курсе, старший мой, сегодня нам уже там 22 года, сейчас у меня уже 4 детей, поэтому, ну, вот как-то так все, все получилось, и я просто всегда считаю, что вот все говорят, там, вот, надо уезжать за границу куда-то или в Москву, там, или, ну, в какие-то другие города. Но мне кажется, все зависит от человека и от отношения к своей учебе, к своему, так скажем, пути выбранному, да, если ты действительно любишь то, что ты, что ты изучаешь, чем ты занимаешься. Качество образования зависит только от тебя, потому что наш преподавательский, профессорский состав, и я уверена, что сегодня в Бурятском государственном университете это, наверное, лучшие вообще зерцало науки и кадров, подготовки кадров, особенно для высшей школы, да, и вообще в целом для каких-то научно-образовательных таких процессов. Поэтому я огромную благодарность испытываю всем нашим преподавателям, и Леониду Евграфовичу Янгутову, и Прокопию Батюровичу Коновалову, Василию Ивановичу Ташак, который нас каждый год вывозил на археологические практики. Мы месяц, у нас были практики в Кяхтинском районе, в Волгинском районе. Многие у нас работают по профессии, связанные с историей, с языками. Поэтому студенчество, конечно, для меня такая вот очень яркая страница в моей жизни. И, конечно же, вспоминаются те моменты, когда было присоединение нашего факультета и Бурятского педагогического института в те годы. Все там вспоминаются дискотеки, которые мы устраивали, Дмитрий Веселов, там, Андрей Бородин. Думаю, конечно, тоже немаловажно было то, что у меня брат старший учился на физико-математический или физический факультет. Вот, поэтому я, конечно, у нас очень тесные отношения с братом. Я, наверное, выбор учебного заведения больше именно с ним был связан, потому что мы в общежитии вместе жили, которое сейчас, наверное, тоже ваши там студенты как распределяются. Я, к сожалению, пока точно не знаю. И я еще хочу сказать, что недавно, года 2 назад, наверное, или 3, я ходила в институт Конфуция, Восточный факультет, вспоминала, так скажем, практиковала свой язык. И очень рада была, что тоже наши первые выпускники, это, наверное, первый, второй набор ГУМФАКа, БФНГУ, сейчас вот преподаватели все на Восточном факультете работают. Поэтому здорово, что те традиции, которые были заложены в гуманитарном факультете, традиции по изучению Востока, по изучению философии, вообще восточных языков, и тот тренд, который сейчас Восточный факультет, вот я посмотрела те образовательные программы, которые есть, это, конечно, здорово, потому что все равно Бурятия находится на стыке Востока и Запада, тем более мы считаемся самым западным регионом Дальневосточного федерального округа и самым восточным регионом Сибирского, так скажем, на границе Сибири. И здесь, конечно, кадры, и сейчас вот большая программа идет по оздоровительному туризму, по каким-то другим направлениям, и специалисты нужны, владеющие, конечно же, в первую очередь восточными языками. Поэтому будущее у факультета большое, я вижу знакомые лица и горящие глаза, поэтому приглашайте тоже к вам на лекции, на семинары. Буду рада рассказать, поделиться опытом, как-то замотивировать сегодняшних студентов
У меня, у моих подруг дочки тоже, одна уже выпустилась, и учатся и хотят поступать именно сюда, на Восточный факультет, потому что многие, конечно, хотят там жить в Китае, в Японии, потом я всегда говорю, что базовую основу грамматики языка, понимания сути территории, понимания истории этой страны нужно получать в России, чтобы потом уже язык был именно такой классический язык, а не так, что там, ну, мы все филологи, историки знаем, как сегодня современные люди, молодежь разговаривают. Мне кажется, и русский-то язык сейчас уже проходит такую большую деформацию речи в связи с ускоренными переписками в различных чатах и в соцсетях. Иногда даже думаешь, что они пишут вообще, какой-то язык. Поэтому здесь такая очень важная роль у Восточного факультета, в первую очередь, сохранение, наверное, качества языка, сохранение в правильном преподнесении, в правильной интерпретации истории, развития Востока, вообще там философии, буддийской философии и всех тех направлений, которые у вас сегодня есть. Поэтому еще раз всем спасибо, большое спасибо за приглашение. Я с вами. Спасибо большое. Мария Борисовна, большое спасибо, что вы смогли к нам присоединиться, приняли наше приглашение. Будем рады вас видеть на наших мероприятиях, будем вас приглашать. Спасибо большое. Пока. Спасибо. До свидания. До свидания. Так, сейчас еще раз я попрошу, дорогие наши абитуриенты, наши школьники, родители, пишите, пожалуйста, данные о себе в нашем чате, как вас зовут, какая школа, какой класс. Будем очень рады с вами сотрудничать. Сейчас я хотела бы передать слово нашей выпускнице, просто я вот немножко передвину нашу программу, потому что у нас очень далекие гости из Японии. Я бы хотела попросить сейчас выступить Васильеву Наталью, специалиста отдела кадров со знанием японского языка Komatsu Manufacturing Rus, город Ярославль. Пожалуйста, Наталья. Добрый день, здравствуйте. Очень рада всех видеть. Меня зовут Васильева Наталья, я выпускник 2016 года. В БГУ закончила бакалавриат и магистратуру по направлению японский язык. Вот. Ну, на бакалавриате у меня был первый, это японский язык, и второй китайский. Вот. К сожалению, не успела подготовить, хотела подготовить презентационные материалы небольшие, но вот получится немножко без материала, к сожалению, сегодня. Я выпустилась в 2016. Так, лучше начну с учебы. Я поступала на Восточный институт целенаправленно. У меня был интерес к японскому языку. И также все мы знаем, что китайский язык тоже очень популярен и набирает обороты, да, уже с тех лет. Вот, поэтому я очень рада, что попала именно на такое направление. Наша группа была бакалавриат первая, насколько я помню. Вот, нас было не очень много, но мы такие были очень дружные ребята. Вот. За время обучения мне довелось ездить на практику в Японию, также по, ну, можно сказать, программам обмена в 2013 году и в 2014. Вот, на семестр, ну, и там на семестр ездили мы. Первый раз это было в префектуре Ниигата, и второй раз вот я попала в университет, женский университет Сёва в Токио. Вот. И, конечно же, возможность вот такая съездить в Японию во время обучения, да, там, с частичными компенсациями, или даже вообще просто съездить, да, даже если каких-то там обучений, может, не бесплатно, стипендий нет, например, вот я не выиграла тогда, да, не было у меня возможности, я ездила за свой счет, но тем не менее это дало мне очень хороший опыт, очень большой, который мне именно помог в моем владении японским языком, который я и сейчас в своей работе использую. Я считаю, что это прям очень-очень хороший вариант, когда есть возможность ездить в страну, язык которой ты
изучаешь. У нас есть в БГУ, ну и не только, да, в БГУ есть обменные программы. Япония предоставляет очень много различных грантов, в том числе со стипендиями, то есть очень много возможностей съездить в Японию, учиться семестр или уже даже целый год. Программ очень много, грантов. Поэтому, если есть желающие заниматься японским языком, на своем опыте могу сказать, что можно не только учить, да, с нашим замечательным преподавательским составом, но и съездить на практику. Вот. И кроме того, да, тоже хотела бы отметить, что БГУ активно поддерживает различные олимпиады, там, языковые конкурсы, мы тоже все очень активно участвовали, ездили в Иркутск, в Хабаровск, выступали. Мне один раз даже довелось съездить в Москву от региона с языковыми выступлениями. Это тоже очень большой опыт. Я познакомилась там с новыми людьми, которыми мы, может, не очень близко, но в том же Инстаграме поддерживаем общение. И также с моими японскими подругами. Вот, к сожалению, не могу их видеть. Когда езжу в командировки, вот не хватает совершенно времени на это. Все жду, когда смогу съездить, отдохнуть просто, со всеми видеться. Вот. Поэтому я думаю, что это опыт совершенно такой уникальный. Не каждый университет может такое предложить. Поэтому я очень рада, что поступила именно в Бурятский государственный университет на Восточный институт. Да, тогда еще был факультет. Вот. Соответственно, я отучилась на бакалавриате, на магистратуре, и сразу после выпуска искала работу, связанную с японским языком, и нашла вакансию в компанию Камацу. Производственная база находится в городе Ярославль, я сейчас проживаю, да, нахожусь, я сейчас на работе, у меня вот выделилось несколько минуточек для того, чтобы выйти. Вот. Я работаю в отделе кадров, как меня уже представили, то есть со знанием японского языка. У нас нет отдельных переводчиков. Это делается для того, да, чтобы ну, всегда была максимально загрузить, ну, то есть переводов на данный момент может быть не так много, то есть там не 8 часов, да, например, в день, а поменьше, и поэтому я совмещаю ряд обязанностей, например, по подбору и приему персонала. Если что, ребята, закончите университет, пишите нам на Камацу. Вот. И непосредственно переводческие функции. Наш завод занимается производством строительной и горнодобывающей техники. Это экскаваторы и карьерные самосвалы грузоподъемностью до 90 тонн. Вообще Камацу в своей сфере, да, вот в сфере строительной и горнодобывающей техники является достаточно известной фирмой. Наравне с КАТом она популярна и в России, и во всем мире. Вот, может быть, сейчас найду презентацию, покажу, да, чем мы занимаемся. Что еще рассказать о своей работе? Я поступала вообще, да, без какого-то опыта работы. Как бы японские компании вообще хороши тем, что они готовы принимать студентов и обучать их на месте. И это тоже очень, ну, как бы хорошо для нас, студентов, потому что опыта тоже нужно набираться. Система обучения, да, тоже есть своя определенная, там, по внутренним правилам, по корпоративной политике, да, которой я тоже сейчас занимаюсь, в том числе переводами. У нас есть возможности, безусловно, командировок. То есть это что означает, что компания поддерживает технологические навыки работников. И я, например, да, до пандемии 2-3 раза в год ездила в Японию, да, как переводчик. У нас есть олимпиады по Камацу, по сборке, по сварке и по проектам по улучшению, так называемый QC, Quality Control. То есть это тоже, опять же, японские разработки, японская система. В общем, очень, ну, тоже интересно, и это тоже очень хороший опыт и для нашего ребят, да, которые в производство ездят, выступать, смотрят, как у нас устроено на головной компании, да, все, как мы выходим на производство, у нас есть возможность смотреть на работу учебных центров. И, соответственно, для меня, как для переводчика, это тоже очень такой хороший опыт в плане наработки там лексики, потому что, безусловно, работая, да, на производственном предприятии, есть своя специфика в как это называется, техническая, да, даже если
взять какой-нибудь тот же Bridgestone или там Nissan, да, японские тоже совместные предприятия, везде есть своя специфика. И очень важно тоже, чтобы была возможность эту лексику нарабатывать в процессе своей работы, например, создавать корпоративные словари, да, что-то такое, ну, то есть на практике. Вот. И мне очень нравится, что мы близко к производству, у нас есть, ну, сейчас как бы уехали в связи с пандемией, японский старший советник, японец по производству, с которым мы там можем быть на линию, что-то объяснить, да, что-то ему нужно объяснить нашим ребятам, работникам, имеется в виду, или наоборот. Тоже такая вот достаточно живая, активная работа каждый день с языком. Здесь у нас постоянно проживает 5 человек, японцев, с которыми мы, ну, собственно говоря, общаемся. Да, то есть совещания какие-то, переводы литературы определенной, тех же материалов и так далее. Вот. И в целом, ну, я своим местом работы довольна, работаю здесь уже 4 года. Вот. И все это время у меня есть возможность, да, постоянно совершенствовать свой язык, и письменный, и устный. Вот. Чего и всем желаю. Японских предприятий в России, ну, не так уж и мало на самом деле, то есть можно искать. Я вот искала на том же HeadHunter, меня пригласили. Возможностей много и достаточно хорошие условия могут быть по релокации, по той же, да, если кто-то беспокоится. Поэтому я довольна тем, что я выбрала это направление, продолжаю в нем работать и надеюсь на свое дальнейшее развитие и развитие своей компании. Вот. Ну, как-то, наверное, так, даже не знаю, может, бывает, здесь вопросы не бывают. Но если вдруг будут, то, конечно, с удовольствием на них отвечу. Наташа, большое спасибо за подробный рассказ. Здравствуйте. Как пришла к успеху. Мы надеемся, что это только начало в твоем личном подъеме. И надеюсь, твоя история будет интересна для многих наших будущих студентов. Спасибо большое. Спасибо большое, Наташа. Очень рады были вас видеть. Если будут вопросы, мы, наверное, передадим, да, через Туяну Владимировну. Сейчас я хотела бы предоставить слово директору переводческого центра «Ниппон» Дашиеву Ардему Баировичу, выпускнику Восточного факультета. Это 4-й выпуск, история. Пожалуйста, Ардем Баирович. Добрый вечер еще раз, коллеги. Добрый вечер, будущие абитуриенты. Рад вас всех видеть, слышать. Давайте немножко расскажу о себе. Я, значит, закончил японский, получается, Восточный факультет, японское отделение история. У нас было 2 направления. Это история Японии, получается, и еще были китаисты. Вот мы поступили, я поступал в 95-м году. Здесь еще у меня, я сейчас вижу, выступала Мария Матеренова, и сейчас там видел Туяну, тоже мои одногруппники, тоже очень рад увидеть. Что хочу сказать. Значит, я сейчас вот, когда предыдущие ораторы выступали, конечно, сейчас вспоминал свои студенческие годы, много было всего такого интересного. Я вот вспомнил, когда, ну, сам я как не знал, куда буду поступать. Вернее, я уже тогда поступил в конце, получается, обучения в школе. Ну, я учился в селе, в Хуринск, может, кто-то знает. И у нас там приезжали с сельхозинститута, по квоте нас, ну, выбирали, кто может поступить. И я был, скажем так, одним из тех, кто поступил на, сейчас я как вспомню, на механизатора. И вот, когда в 95-м году пошел, скажем так, приехал, ну, со своей мамой, тогда еще вышел на остановке, это сельхозинститут, и пошел, ну, поступать, ну, подавать документы в сельхозакадемию. Тогда он назывался еще, не помню, как он назывался, но во всяком случае сельхозакадемия. И по пути стояли такие, ну, прям дорогу перегородили, стояли столы
Мы удивились, что это там такое. Ну, девушки нас пригласили, говорят, вот у нас недавно, скажем так, несколько лет работает, тогда это было, как уже Мария Багдасарьяновна говорила, как называется, новосибирский филиал, бурятский филиал Новосибирского университета. Ага, и ну, мы заинтересовались, они вот говорят, у нас вот в этом году открывается новое направление, это получается с изучением японского языка. И я вот подумал, вроде бы тоже интересно, японский язык, Япония. Хотя, конечно, раньше об этом, может быть, и сильно не думал. Но, во всяком случае, мы приняли на заметку и дальше пошли подавать документы в этот сельхозакадемию. Ну, там документы я подал, вроде как поступил. Потом прошло там буквально день или два, я говорю своим родителям, ну, я хочу попробовать, мне что-то интересно, так как новое направление, вот сейчас появился новый язык, будет изучать японский язык, я хочу туда попробовать поступить. Ну, в итоге туда поступил, скажем так, начал учиться, вообще так сейчас все вспоминаю, я помню, мне приходили, ну, мои друзья, там, одноклассники, звали там, скажем так, погулять там и так далее. Говорит, что ты все время сидишь за своими иероглифами. Но так это и было, потому что мне язык очень нравился, скажем так, все свободное время отводил на то, чтобы изучать язык, изучать историю Японии, культуру Японии. Когда я закончил в 2000 году, ну, как сказать-то, начал вести преподавательскую деятельность в этом, ну, в том же факультете, Восточном факультете. На протяжении 3 лет обучал студентов японскому языку. И потом где-то ну, года через 3-4 решил заняться, связать свою деятельность, связанную с переводами, с обучением японского языка, потому что, ну, многие, скажем так, студенты, ну, даже не студенты, желающие хотели побольше узнать об этом языке. И я начал вести частные такие курсы. И постепенно так вот, открыл потом компанию Nippon, занялись обучением японского языка и деятельностью, связанной с переводами. Конечно, вот уже сколько лет прошло, вот сейчас вот на протяжении уже 15, ну, более 15 лет работаем в этом направлении. Компания занимается, мы получаем, переводим, в основном, конечно, это, ну, если брать нашу компанию, то это переводы в основном с английским языком ежедневно, очень много переводов, потом китайский язык на 2-м месте, ну, даже, может быть, на 1-м месте, монгольский язык, поэтому тут это сразу к сведению, кто это будет поступать на эти языки, то есть это очень востребованные языки. Ну, остальные языки уже так поменьше, но они тоже есть. У нас это специалисты есть. Поэтому что еще хочу сказать? Если, скажем так, если вам интересны такие страны, как Япония, Китай, Монголия, Корея, то если вы интересуетесь там, историей, этнографией, да, культурой, филологии, да, литературы этих стран, то Восточный институт – это прекрасный выбор. И я знаю, что в этом университете работают хорошие преподаватели. Если ошибаюсь, можете в Дубль-Гисе найти наш адрес, ну и постучать по голове. Я что хочу сказать. Скажем так, если идите к своей цели, если вы, ну, цель свою поставили, ну и хочу, чтобы вы это достигли этих целей. Спасибо за внимание. Артем Борисович, большое спасибо, что откликнулись, что пришли, присоединились к нашей конференции. Ну, вот, к сведению наших студентов действующих и абитуриентов, родителей, Артем Борисович является не только руководителем компании Nippon, он является еще и работодателем для наших выпускников. Наши ребята работают в Японии, поэтому имейте в виду, примите к сведению. Еще раз спасибо большое. А сейчас я хотела бы попросить
выступить Рдынееву Марину, нашу выпускницу, генерального директора компании New Logos Export и Import Company, город Шэньчжэнь, КНР. Здравствуйте. Во-первых, я хотела бы поблагодарить Иннокентия Галималаевича за предоставленную возможность вновь соединиться с Бурятией, со своим родным восточным факультетом. Я так рада вас всех видеть. Ирина Гармаевна, как мы писали с вами курсовые, как вы меня постоянно крепили. Вот, и да, хотелось бы сказать то, что поступление на восточный факультет это было судьбоносным решением для меня, сама того не осознавая. Вот, мне сказали тогда, это модно заниматься китайским языком, а что делать я не знала. В общем, поступила я на факультет восточный, на регионоведение, без полного понимания, почему я это делаю, то есть я не видела какой-то определенной цели. Если бы у меня была такая возможность, как сейчас вам предоставлено, да, то есть уже понять, почему я поступаю на восточный факультет, тогда, конечно, может быть, я лучше бы относилась бы к учебе во время бакалавриата. Вот, поэтому во время бакалавриата я, получается, совмещала работу и я училась. Получается, когда мне было 20 лет, я создала свою первую компанию в городе Улан-Удэ. Мы тогда занимались агентством недвижимости у нас было, то есть как бы коммерческая жилка уже давно была, вот, поэтому сейчас перенеслась уже на международный уровень. Поэтому вместе совмещать и учебу, и работу было физически и очень тяжело, тем более изучение китайского языка. Поэтому, да, были разные истории, приходилось меня отчислять в университет за неуспеваемость, как бы получала тройки, получала по голове всегда, я могу так сказать, не отличник. Вот. Но, тем не менее, то есть, когда мы первый раз приехали в Сиань на практику, тогда я поняла, почему вот наши преподаватели, да, дорогие наши преподаватели, с таким, не знаю, трепетом, сердцем отдают все эти знания, которые сами заработали, потому что они реально понимали, что это создание будущего поколения, то есть создание поколения нас. Когда я приехала туда, я выучила китайский за полгода. Я каждый день ходила везде с охранниками, разговаривала, доставала таксистов, что мне каждый день нужна была языковая практика. После чего... Да, еще, конечно, у нас были замечательные одногруппники. Я не знаю, как Восточный факультет возможен собирать настолько преданных друзей на всю жизнь, потому что, сколько я знаю, Восточный факультет, мы друзья вот на всю жизнь, особенно когда мы учились на Восточном факультете рядом с сельхозакадемией, мы чувствовали себя, я не знаю, как будто бы отдельным государством от БГУ, потому что у нас все находилось на одном этаже, и как бы мы видели лица каждый день друг друга, и, не знаю, это создало какой-то определенный свой дух Восточного факультета, что сохраняется именно сейчас, да, то есть находясь уже за границей, одному очень тяжело быть, а когда вот есть такая поддержка и друзья, которых ты приобрел во время университета, это, конечно, бесценно. В общем, после того, как я выучилась не магистратуре, на практике, уже с хорошим знанием, сдала успешно 5-й ческей, и после чего могла поступить уже на магистратуру в Китай. Конечно, Шахоев Эдуард Клементьевич помог, то есть мне с поступлением в магистратуру в Яншанский университет, на экономический факультет, где я закончила магистратуру. То есть, естественно, Восточный факультет, он вас не бросает своих выпускников, наверное, как другие факультеты, я не знаю, всегда заинтересованы в развитии вас в дальнейшем, да, то есть вот этого я бы хотела бы очень сильно отметить, потому что я получила тогда стипендию, это 3000 юаней, бесплатное жилье, бесплатное обучение, что дало реально возможность развиваться дальше в этой стране. Вот, поэтому, не знаю, вот, я очень благодарна этой возможности, и сейчас, во время магистратуры, то есть мне всегда нравилось работать, да, то есть
я поехала в Гуанчжоу на юг, где я начала свое путешествие уже на юге Китая. Я какого года я здесь? 2015 года я уже на юге Китая. То есть сначала я устроилась чуть ли не грузчиком на склад в Китае, после чего я нашла другую работу, меня повысили до проект-менеджера в большой международной компании, пригласили остаться, но я решила, что, скорее всего, я займусь своим делом. И вот я успешно проработала в компании 5-6 лет. Сейчас очень теплые отношения, и также я сейчас являюсь основателем 3 компаний. Одна компания находится в России, мы занимаемся эко-бамбук, то есть тоже международная компания за чистоту экологии, да, чтобы мы не использовали много пластика. Вторая компания находится в Гонконге, тоже мы занимаемся торговлей между Россией и Китаем. И 3 компания находится здесь, в Шэньчжэне. Здесь работают выпускники Восточного института. Вместе со мной мы 3 бурята в офисе сидим сейчас в Шэньчжэне. Это настолько замечательно, я не знаю, как сказать. Вот, занимаемся мы именно... Это, наверное, одна компания в Шэньчжэне, вообще российская, которая могла добиться таких успехов. Это наша компания в Шэньчжэне Logos. Мы занимаемся импортом продуктов питания из России в Китай. То есть я в этом бизнесе уже 5 лет. То есть работаем мы с крупными компаниями в России. Сибирский пример, это самый крупный холдинг в Сибири. Мы работаем с группой компаний Черкизова. Также я являюсь представителем Евразийской ассоциации птицеводов, мы очень много мяса завозим на Китай. В общем, это вот такое вот короткое представление обо мне и вообще какую возможность дал мне Восточный институт. Наверное, это бесценно, да. Это все люди, которые, преподаватели, которые останутся в сердцах. И, конечно, я бы хотела бы от души вам пожелать, чтобы вы приняли правильное решение для себя, потому что это непременно Восточный факультет. Почему? Восточный институт, я еще по привычке говорю факультет. Почему, да? То есть, во-первых, Бурятия — это слияние Востока и Запада. В международных отношениях, особенно зная прекрасно китайский язык, английский язык, и зная иметь свой внешний вид, как сказать, азиатский, также уметь грамотно общаться с западной культурой, это дает огромные перспективы для развития каждого человека. Поэтому это будет несомненным правильным решением для поступления на Восточный институт. Да, у меня все. Спасибо. Если будут какие-то вопросы, я буду здесь до 18:10. Я буду рада ответить на ваши вопросы. Марина, большое спасибо за то, что приняли наше приглашение, за то, что смогли присоединиться. Если будут вопросы, мы обязательно через Ирину Гармаевну вам, наверное, передадим, если вы не сможете на них сразу ответить. Да? Хорошо. Спасибо большое. Сейчас я хотела бы предоставить слово выпускнику нашего института, Восточного факультета тогда, Актамову Иннокентию Галималаевичу. Все его знают. Заведующий лабораторией Центр перевода с восточных языков Имбит Соран. Пожалуйста, Иннокентий. Спасибо большое. Я тоже хочу выразить большую благодарность организаторам сегодняшнего мероприятия, потому что сейчас, наверное, не так много возможностей вместе вот так вот собраться, да. Ну, я очень тезисно, очень коротко хотел бы выделить 3 основных момента, когда я вот сидел, слушал. Первый момент, наверное, тот, про который Артем Баирович говорил, да, я на Восточный факультет тоже поступил почти случайно. Приехал поступать на исторический факультет, когда еще выездная была приемная комиссия Брестского университета, интересовался историей и шел мимо стенда. Там на стенде был Восточный факультет. Да? И я так посмотрел, подумал, а что за Восточный факультет? И подал документы на Восточный факультет. Кое-как поступил, там был конкурс довольно-таки такой хороший, да. На первом курсе чуть меня не отчислили, но в итоге получилось так, как получилось. И то, что хотелось бы сказать, что действительно вот выбор факультета, выбор института – это, с одной стороны, судьба. С одной стороны, это некая такая череда случайностей, которые, наверное, должны были случиться. Это первое.
А второе, то, что я хотел бы сказать, уже в бытность преподавателем Восточного института, да, стал экспертом Росаккредитагентства и ездил с аккредитацией по разным вузам нашего большого государства, несколько вузов посетил и каждый раз замечал, поскольку я ездил аккредитовывать именно востоковедное направление, да, каждый раз замечал, что по уровню подготовки и по кадровому составу вот те институты, те самые громкие институты, да, тот же самый ИЦА или Восточный факультет, они, может быть, даже если и лучше нас, но лучше в плане, наверное, традиций, вот таких академических, таких больших традиций, а в плане подготовки, практической подготовки, да, наши преподаватели по многим аспектам они намного лучше. Это вот второе, то, что я хотел бы отметить. И третий момент, хотел бы процитировать Марину. Марина уже стала таким, наверное, одним из, наверное, самых часто цитируемых мною людей на парах по введению востоковедения, когда вот только первый курс заходит, первое занятие, да, и как-то раз, вот уже когда Марина работала в Китае, она заходила к нам в институт и говорила, ну как у вас дела в целом? Она сказала такую фразу: выпускник Восточного на хлеб с маслом точно заработает. И я каждый раз, когда заходит первый курс или когда мы с абитуриентами встречаемся, да, я вот всегда вот эту фразу цитирую. Более того, она посоветовала своей сестренке, да, Марина, поступить на Восточный, и у нас сестренка Марина учится уже на третьем курсе, по-моему. Вот то, что хотелось бы сказать третье, да, и вдобавок, наверное, еще одна такая цитата, которую мне довелось услышать от абсолютно стороннего человека, это выпускница факультета журналистики МГУ. Она была вот свидетелем такой ситуации. Да? Вот она говорит, я была в ИСА, и у меня там учится одна родственница. И она, говорит, передала мне такой, пересказала сюжет. В общем, она приехала туда, она из Бурятии, поступила на ИСА, на китайское отделение, и преподаватель китайского языка у нее на первом занятии спрашивает: а вы, говорит, голубушка, откуда? Она говорит, я, говорит, с Бурятии, словно, да, приехала. И он вот в свойственной такой одесской манере говорит, я, говорит, меня прошу простить, но вы, голубушка, дура. Я дословно передаю. Она удивилась, это, говорит, оскорбление. Ну, она говорит, вы, говорит, зачем сюда приехали вообще? У вас, говорит, там, в Улан-Удэ, в Бурятии, очень хорошая востоковедная школа, очень хороший китаист. И вот как бы это те моменты, которые априори дают представление общее о кадровом составе нашего Восточного института, о сложившейся уже школе, востоковедной школе, да, в целом. Потому что на самом деле востоковедение – это не только язык и не столько язык, да, это и литература, это и история, экономика, то есть это все в комплексе. Вот то, чем вы отличаетесь, я имею в виду наших выпускников, чем вы отличаетесь от других, наверное, вот большинства других выпускников. Ну и заключая, вот хотел бы сказать, что вот сейчас, в данный момент, у меня основное место работы – это Институт монголоведения, буддологии и тибетологии. И вот через большой период времени я все-таки вернулся к своему базовому образованию. Я монголовед по образованию, основной монгольский, второй китайский и старописьмо-монгольской письменности еще изучали. В настоящее время вот наша лаборатория занимается как раз-таки переводом, изучением древних источников на старомонгольской письменности. И я очень счастлив, что одним из таких, наверное, мест моей работы является уникальное здание города Улан-Удэ. Да, это библиотека, это хранилище, Центр восточных рукописей и ксилографов. И вообще с первого курса я здесь, ну вот когда мимо проезжал, все время интересовался, что это за здание такое уникальное, да? И хотел бы призвать всех абитуриентов, всех, наверное, родителей, которые присоединились к нам сегодня на эту встречу, действительно посмотреть очень внимательнее, потому что у нас есть некий такой синдром понимания, может быть, не совсем верное зачастую, да, что качественное образование, оно где-то там, на Западе. Да. На самом деле мы очень часто не замечаем таких вот очевидных вещей, которыми мы сами богаты. Мы часто не замечаем таких очевидных вещей, что нужно протянуть руку и получить результат. Да? Вот то, что рядом, то, что близко, оно ничуть не хуже, а по многим параметрам это и лучше.
Вот очень коротко, и еще раз хочу поблагодарить всех наших студентов, выпускников. Очень рад видеть всех наших уже коллег, да, с разных уголков, с Японии, из Китая, вот, Монголия здесь, ну, особенно, наверное, Монголия, потому что я монголовед. Ну и хочу пожелать еще раз, чтобы мы все были на связи, чтобы были здоровы. Большое спасибо. Всем успехов. Иннокентий Галимович, спасибо большое, что приняли приглашение, присоединились. Я думаю, если будут вопросы, мы в любом случае сможем вам их передать. Сейчас хотелось бы предоставить слово нашей выпускнице Даджиевой Аюне, HR-менеджер по направлению Китая холдинга «Объединенные кондитери», город Москва. Пожалуйста, Аюна. Добрый день, здравствуйте. Как меня видно, как меня слышно? Отлично вас слышно, отлично Слышно? видно. Отлично. Мгм. Спасибо большое за возможность. Я представлюсь еще раз. Меня зовут Аюна. Я выпускница Восточного института Бурятского государственного университета. Благодарю Марину Потачировну, Валентину Федоровну за то, что пригласили на это мероприятие. Как вы уже сказали, я сейчас проживаю в Москве больше 3 лет, и на данный момент я работаю в одной из российских крупных компаний. Это компания по производству кондитерских изделий. Наиболее известные бренды — это «Аленка», «Вдохновение», «Красный Октябрь», «Бабаевский». Я думаю, вы все слышали, знаете и пробовали. Вот. И текущая моя должность HR-менеджер, менеджер по работе с персоналом, преимущественно занимаюсь направлением Китай. Вообще, в первую очередь, я бы хотела поблагодарить, наверное, преподавателей Восточного института, всех преподавателей за ваш труд, за ваш вклад, за тот фундамент, который вы закладываете в студентов нашего института и в том числе в мое развитие. Поэтому я очень вам благодарна. Восточный институт я окончила в 2015 году с красным дипломом по специальности филология стран Дальнего Востока. Основным восточным языком был китайский, вторым был японский. Ну, так получилось, что на восточный факультет тогда, в 2011 году, я поступила осознанно, то есть в 11 классе я больше увлекалась, скажем, иностранными языками, французским языком я очень сильно увлекалась, но так получилось, что у меня появился такой большой интерес именно к Китаю, к китайской культуре, к китайскому языку. Про восточный факультет на тот момент я слышала, также участвовала в таких мероприятиях уже как не как выпускник, а как абитуриент, слышала информацию, и мы с мамой так решили, что будем подавать на Восточный факультет Бурятского государственного университета, и, собственно, в другие вузы я тогда не подавала документы. Почему-то я была уверена, что именно здесь мое место. Далее, как я уже сказала, окончила я в 2015 году. За эти 4 года я получила колоссальный багаж знаний, которые помогают мне сейчас и в работе, и в жизни в целом. Во время обучения, как уже сказали, да, наши преподаватели, у студентов есть уникальная возможность это побывать на языковых стажировках в стране изучения, да, языка. И у меня была такая возможность, я проходила стажировку в Китае, побывала в городах Пекин и Харбин, то есть весь свой 3-й курс я обучалась в Китае. Это была стипендиальная программа, очень интересная, очень насыщенная, и мне удалось пожить в другой стране впервые самостоятельно, вдали от родственников, да, стать более самостоятельным человеком. И, конечно, еще глубже изучить китайский язык, культуру Китая, вообще жизнь жизнь в Китае, да, изнутри. И, конечно же, как я уже сказала, да, подтянуть китайский язык именно вот в языковой среде. Это очень такой знаменательный момент, хороший, отличная возможность. И плюс это не только обучение китайскому языку, это путешествие по Китаю.
Также мне удалось познакомиться с разными людьми, с нашими российскими студентами и студентами вообще из разных уголков мира, наверное, с которыми мы и сейчас продолжаем общаться. И, соответственно, конечно, с китайскими студентами, преподавателями. То есть это очень интересный такой опыт был. Помимо языковых стажировок, я принимала участие в конкурсах по китайскому языку. Это тоже очень классная возможность учебы на Восточном факультете, институте. Да. Почему? Потому что здесь при желании можно все. То есть так получилось, что в 2015 году, благодаря Восточному институту, Институту Конфуция, я стала участником всемирного конкурса по «Мост китайского языка», который проходил в Китае. Этот конкурс проходит каждый год. На тот момент собралось 133 участника из 97 стран мира. Это было что-то нереальное. Сам конкурс проходит в формате ТВ-шоу, то есть он транслируется на одном из популярных китайских каналов Хунань Вэйши. И это является таким вот классным тоже моментом, такой мотивацией, наверное. Почему? Потому что я помню на первом курсе, когда я только-только поступила, я увидела стенд Александра Дышенова, это на тот момент был старшекурсник, он участвовал в таком подобном мероприятии, конкурсе, и как раз он создал такой вот стенд, и я увидела сама эти фотографии, и меня прям это так замотивировало, и я прям подумала, ну, наверное, тоже надо попробовать, стоит попробовать, но на тот момент я особо как-то, ну, наверное, не мечтала так сильно. Вот, но так получилось, что на таком последнем курсе, завершающем курсе, у меня действительно появилась такая возможность, все благодаря нашим преподавателям, подготовке, да, не только наших преподавателей, еще плюс это были китайские преподаватели Института Конфуция, которые приезжают и помогают студентам еще больше, еще глубже познавать культуру, изучать китайский язык в таком вот, в комплексе, да, в матрице. Вот, как я уже сказала, языковые стажировки, они бесплатные бывают, и это участие во всемирном конкурсе тоже было за счет организаторов, то есть полностью с финансовым обеспечением, и языковые стажировки тоже с таким вот полным обеспечением, то есть обучение, обучающие материалы, проживание, все это было бесплатно. То есть учись не хочу, все есть, все доступно. Вот. Далее, в 2015 году, после окончания, я поступила по программе Института Конфуция в Пекинский университет языка и культуры, где проучилась 2 года. Получила диплом магистра по направлению преподавания китайского языка в межкультурной коммуникации. Вот. И, соответственно, после выпуска я решила переехать в Москву и здесь начала, собственно, искать работу, связанную с китайским языком. Первые полгода я, конечно, активно думала о том, вообще, где же, кем же я хочу и могу работать со своим нулевым, да, опытом работы, потому что после университета у меня был багаж знаний, но не было опыта работы. Вот, я искала, я не знала, кем я хочу работать, в какой сфере, то есть, наверное, был открыт, наверное, весь мир в плане того, что выбор широкий, то есть можно и туда пойти, и сюда пойти, и преподавателем, и переводчиком, и вообще в любую другую сферу, что я и сделала. Сначала это была компания по сертификации товаров, я попала в международный отдел продаж, там поработала непродолжительное время, далее это был китайский банк, это один из крупнейших китайских банков, это Строительный банк Китая, здесь в Москве. Там поработала непродолжительное время, то есть, вы понимаете, без экономической базы, без знаний банковского дела, то есть только со знанием китайского языка.
пришла, и меня взяли, я там поработала, и, конечно, это очень незабываемый опыт, сотрудники, коллеги, и китайцы, и российские сотрудники, то есть в этом плане такой международный коллектив, это очень всегда интересно. Ну и далее я устроилась в текущую компанию, где я сейчас работаю HR-менеджером по направлению Китай. До пандемии часто ездила в Шанхай, поскольку у компании там есть свой офис. И в плане это такая уже, скажем, бизнес-поездки, немножко тоже другая сфера. Еще забыла упомянуть один момент. Пока я за эти полгода искала свою сферу, я еще успела поработать преподавателем китайского языка в языковой школе здесь, в Москве. Преподавала детям 7-11 лет, то есть это тоже был интересный такой опыт для меня. И сейчас непосредственно занимаюсь именно в сфере торговли, экспорт кондитерских изделий в Китай. И что я хочу сказать и всем, что это не пройдя, точнее, такой небольшой путь, причем абсолютно в разных сферах, я сделала вывод о том, что, владея иностранными языками, особенно китайским языком, можно, в принципе, работать везде. То есть есть очень много возможностей, поэтому изучайте иностранные языки, это очень здорово. И, как говорил Конфуций, «Тян ли чи сен, ши yi zu xia», то есть путешествие в 1000 ли начинается с первого шага. Поэтому тяйоу! Всем желаю удачи, крепкого здоровья и желаю найти, что вам действительно по душе. Спасибо. Аюна, спасибо за ваш рассказ, было очень интересно. Я думаю, наши абитуриенты вынесут для себя из вашего рассказа что-то для себя и, может, действительно выберут нас в качестве своей дальнейшей, для своего дальнейшего развития выберут наш институт. Сейчас я хотела бы предоставить слово Цыбиковой Аяне, секретарю российско-монгольской компании Улан-Батор Менеджмент, город Улан-Батор, Монголия. Всем добрый вечер, как слышно? Вас хорошо слышно, хорошо видно. Я очень, хочется повторить, сказать, что очень приятно видеть знакомые лица, да, преподавателей, и как они у нас любили говорить, коллег, хотя, какой коллега в 17 лет, когда ты только на первый курс там поступил. Как уже говорили, я тоже среди тех, кто поступил, именно на Восточный институт, случайно. Вообще, единственная цель у меня была, где учиться, получается, связанная с иностранными языками. И когда документы принимали, я просто вообще без понятия, куда поступать, нужные экзамены сданы, и что делать дальше. Увидела Восточный институт, заинтересовалась, там была возможность изучать несколько языков. Мне почему-то в то время прям никак не хотелось изучать китайский, казалось, что это очень сложно. Думала, что я не смогу, и я потом решила, получается, факультет, вообще группы с китайским языком сразу отбрасываем. И почему-то прям заинтересованность была такая в монгольском языке, потому что, во-первых, близко к бурятскому, поэтому там более-менее будешь понимать там. И, получается, я подала документы, поступила на бюджетное отделение, и, с того момента вообще ни разу не жалела о том, что поступила именно в Восточный институт, и именно на свою специальность, получается, зарубежное региональное с монгольским, корейским языком. Что хочется вообще сказать абитуриентам по поводу именно обучения в Восточном институте. Самое первое, что бросается в глаза, когда ты приходишь именно в здание корпуса, да, это то, что он новый. То есть, да, очень, просто даже визуально, да, очень такой
красивый корпус со своей столовой, 6 этажей, там, получается, все новое. Мы пришли, вот, неужели так бывает? Но после школы, когда там даже в классе ни компьютера, ничего нету, а там, получается, в каждой почти аудитории есть свой компьютер, проектор. Ну, это было, знаете, как... Это дополнительная такая возможность более глубоко вникать в ту информацию, которую дает преподаватель. Библиотеки вообще у нас очень хорошие были, плюс возможность пользоваться компьютером, опять же, в этих библиотеках. То есть ты можешь спокойно заниматься, не уходя домой или в общежитие. Ну, это прям очень такая хорошая возможность, потому что учиться нужно очень много, учиться нужно хорошо, много материала запоминать. Вот. И, библиотека, это, знаете, такое было место, в котором иногда людей было больше, чем в столовой. Вот. По поводу такой деятельности, помимо учебы, там, как уже сказали, да, студенческая весна, кроме нее есть много других активностей. Помимо культурных есть спортивные, научные, то есть, мне кажется, для любого студента будущего найдется чем заняться, помимо учебы. Конечно, учеба должна быть на первом месте. Вот. Мы, получается, изучали 3 иностранных языка: монгольский, потом со 2-го курса корейский и английский, тоже как иностранный. На первом семестре 4-го курса мы поехали в Монголию на практику на полгода. Мы учились здесь, в Монгольском государственном университете. Да, там было с чем сравнить, потому что с нами учились, нас поехало 4 из нашей группы. И с нами также учились студенты из Кореи, из Японии, из Китая были, из Европы тоже много было студентов. И по уровню знаний, да, Надолго знаешь, что мы когда поехали, она поехала вместе с нами, сопровождала и помогала. Она знает, что мы когда выбирали группу, в которой учиться, там было 3. То есть начальная группа со средним уровнем знаний и уже углубленная группа. И мы приехали туда и думали, наверное, нам надо в начальную, потому что мы ничего не знаем. А она сказала, как так-то, вы учились 3 года, как ничего не знаете? Мы такие, ладно, ни туда, ни сюда, выбрали средний уровень знаний, и потом поняли, что мы очень как-то себя не так хорошо оценили, как на самом деле, потому что у нас был уровень языка, знания языка, даже лучше, чем у группы, которая училась в углубленной. Поэтому, да, это как раз-таки к вопросу о том, насколько качественные знания дают именно в нашем университете и конкретно в нашем институте. Потому что, еще из слов выпускников, часто, когда обсуждают учебу именно в Восточном институте, они говорят, что жалко, что не было возможности учиться у некоторых преподавателей, потому что не всегда именно нашу группу, мы, например, у нас не было некоторых преподавателей, которые преподавали именно востоковедение африканистики. И нам действительно было жаль, что мы недополучили знаний. Да, не было возможности именно с ними заниматься. Прям действительно такой преподавательский состав, который не только знания хорошо дает, но и относится очень так как к равным, можно сказать. Вообще очень прям советую абитуриентам поступать именно в Восточный институт, потому что это такая ступень, которая действительно поможет в будущем, как вы уже сказали, без куска хлеба не останешься. Действительно, если знаешь язык, то тут вообще можно заниматься чем угодно. Можно переехать в ту страну и там тоже устроиться хоть куда, да. Потому что знание языка есть, почему нет? Что еще можно сказать? Желаю удачи. Да, в такое непростое время даже очень сложно учиться, особенно выпускникам. Но надеюсь, в скором времени у нас все будет хорошо, и у вас будет возможность не только обучаться у нас, но и также ездить за границу на стажировки, на различные конференции и другие мероприятия. Большое спасибо. Аяна, большое спасибо за рассказ.
Спасибо, что присоединились, приняли наше приглашение. Ребята, если заинтересуются, конечно, обязательно спросят, зададут свои вопросы. Сейчас хотелось бы передать слово Больженимаевой Дарине Цидиндабаевне, преподавателю нашего колледжа БГУ, выпускнице кафедры туризма и сервиса. Всем добрый вечер. Слышно меня хорошо, да? Видно хорошо? Да, хорошо, видно, слышно. Добрый вечер, уважаемые преподаватели, уважаемые выпускники, а также, конечно же, наши абитуриенты. Очень рада участвовать в данной конференции и хочу вам немножечко рассказать о нашей кафедре, о кафедре туризма и сервиса. Я на данный момент обучаюсь в магистратуре по направлению подготовки востоковедения и африканистика, а также параллельно работаю на нашей кафедре туризма и сервиса преподавателем колледжа. Что хотелось бы рассказать? Я согласна с тем, что поступление в ВУЗ – это в какой-то мере судьба, поскольку я тоже поступила случайно, и так получилось, что сейчас я работаю здесь, помогаю развиваться нашему институту, нашей кафедре туризма и сервиса. Также вот хотелось бы поделиться с вами. Можете, пожалуйста, включить разрешение на совместное использование экрана? Есть разрешение? Есть. Угу, хорошо. Так, презентацию видно? Пока нет. Так, что презентация мне не включается почему-то. Написано, что нет разрешения использовать. Хорошо. Первое впечатление, которое создалось у меня при поступлении в Восточный институт, это то, что это настоящая мощь нашего института, настоящий сплоченный коллектив, дружба. Очень мне понравилось здесь. Рим, может быть, тогда обойдемся сегодня без презентации, если проблемы такие. Какие-то временные трудности технические. Да, видимо, трудности. Ага. Продолжим пока. Тогда пока следующему, наверное, да, предоставим слово, да, спикеру. Сейчас мы хотим перейти к выступлениям наших студентов и слово предоставить Дмитрию Кауневу, студенту 4-го курса, который расскажет о своей учебе и о своих успехах в стенах нашего института. Да, здравствуйте. Я студент 4-го курса по направлению языки и литература. Сейчас, секунду, у меня собака уйдет, секунду. Ага. По направлению литература стран Азии и Африки. То есть мы специализируемся в изучении литературы Китая. Вот если признаться, то при поступлении основным мотивом для меня была перспективность изучения китайского языка как для построения дальнейшей карьеры. Однако по прошествии времени я понимаю, что востоковедение – это прекрасная область для занятия академической деятельностью. То есть история, регионоведение, экономика, литература. По мере погружения во все это ко мне приходило понимание, что я люблю Восток по-настоящему, и мне нравится узнавать о нем новое. Сейчас мне кажется, что цель высшего образования как раз-таки и состоит в том, чтобы построить свою идентичность вокруг него, чтобы создать тот небольшой островок уверенности и компетенции, к которому можно постоянно возвращаться. На первом курсе я выбрал для своей курсовой работы Маяня, известного китайского автора, чтобы писать курсовую работу по его прозе. Но
вместе с тем, как я знакомился и исследовал написанное им, я постепенно тоже осознал, что незаметно для самого себя и полюбил его прозу в том числе. Она такая весьма историчная, и что, в свою очередь, лишний раз стимулировало меня изучать историю Китая 20 века. И вместе с тем читать других авторов, современников Маяня или предшественников. Вот. Я верю, что преданность своему делу, она вознаграждается. И на прошедшей этой осенью конференции, которую проводил Московский государственный университет, жюри высоко оценило мое сообщение. Мне со своим докладом по тематике, связанной с отражением гражданской войны, на страницах прозы Маяня удалось занять второе место в подсекции, связанной с литературой Китая. Вот о чем это говорит? Наверное, о том, что в БГУ у вас есть возможность получить ту академическую базу, чтобы защищать свои тезисы на уровне лучших вузов нашей страны. Вот на этом мое сообщение заканчивается, наверное. Вот. Спасибо. Дмитрий, спасибо. Спасибо, что присоединились к нам, приняли приглашение. Если у ребят будут какие-то вопросы, мы вам передадим обязательно вам. А сейчас я хотела бы пригласить к выступлению Падагара Ринчена и Цингуева Буинто, студентов 4-го курса, которые сейчас находятся в данный момент на практике в Японии. Так. Ребята же только что здесь были, вот я вижу здесь. Ага. Буин тоже был вроде. Был. И вот я Баиндале Бэй вижу, но это, скорее всего, Ринчен. Буин шел куда-то по улицам Токио. Тогда, может быть, пока Саран? Сейчас, секундочку, подождем. Ребята, присоединяйтесь, пожалуйста, к Ринчену Буинто. Не слышат, да? Так, тогда попросим Саран выступить. Пока ребята присоединяются, сейчас выступит у нас Санджиева Саран, студентка 3-го курса, председатель нашего студенческого самоуправления, нашего института. Пожалуйста, Саран. Добрый вечер. Как меня слышно, видно? Вас хорошо видно, слышно. Хорошо. Представлюсь еще раз. Меня зовут Санджиева Саран. Я студентка 3-го курса нашего любимого института. Я изучаю китайский, корейский языки и являюсь председателем нашего студенческого самоуправления. И сейчас я хочу рассказать коротко о нашей деятельности. Нашей целью является улучшение внеучебной деятельности студентов Восточного института. Мы помогаем развитию творчества среди молодежи и стараемся защищать, представлять и продвигать права, интересы студентов. Вот, предлагаю вам посмотреть маленький видеоролик. Экран. Видимо, мощности не хватает. Turn it up,
speakers start peaking. Turn it up till the speakers start peaking. Turn it up till the speakers start peaking. Экран еще видно? Нет, все исчезло. Ролик закончился. Вот. Мы занимаемся организацией разных мероприятий в стенах нашего института и вуза в целом. А на таких мероприятиях, как студенческая весна, Кубок первокурсника, мисс и мистер БГУ, мы принимаем активное участие и всегда занимаем призовые, а то и победные места. Вот, к примеру, в прошлом году наш институт занял в 5-й раз гран-при на конкурсе «Студенческая весна». Выступления наших студентов вы сможете посмотреть в YouTube, просто написав в поисковике «Студенческая весна БГУ Восточный институт». Также наши ребята активно участвуют во всех спортивно-массовых мероприятиях БГУ. В студенческой спартакиаде университета ежегодно студенты показывают хорошие результаты по легкой атлетике, шахматам, баскетболу, лыжным гонкам, волейболу и даже мини-футболу. К нам поступают не только за знаниями, но и для того, чтобы найти море друзей, окунуться в атмосферу дружелюбия и теплоты. Тут у нас раскрываются необычайно удивительные умения и таланты, и студенты максимально раскрываются и пробуют для себя много нового. Ну и в завершении хотелось бы сказать, с самого первого курса мы просто влюбились в свой институт и безумно любим его и сейчас. И я уверена, будем любить всегда. И, конечно же, мы бы хотели видеть именно вас в кругу нашей большой и дружной семьи. Спасибо большое за внимание. Спасибо, Саран. Очень кратко, но очень емко охарактеризовали жизнь наших студентов, как во время учебы, так и вне ее. Спасибо вам большое. Будем рады видеть на следующих встречах. А сейчас я хотела бы еще раз пригласить студентов 4-го курса Ринчена Бадагарова и Буинто Цунгуева, которые сейчас находятся в Японии. Если вы здесь, я вижу, что здесь, по крайней мере, Ринчен, пожалуйста, присоединитесь. Мы ждем. Ну, видимо, какие-то проблемы, да. Дарима Цидиндамбаевна у нас присоединилась. Дарима Цидиндамбаевна, может, вы продолжите рассказ? Да, конечно, хорошо, но без презентации уже тогда, к сожалению, чтобы не получилось того, что меня снова выбросить с конференции. Так вот, окончила я кафедру туризма и сервиса и ни о чем не жалею, потому что мне очень-очень понравилось обучение, понравилось то, что Восточный институт и именно кафедра туризма и сервиса дает возможности для развития, для получения практики именно на предприятиях, также дает возможность изучения туристского потенциала нашей республики Бурятии. И даже сейчас, несмотря на пандемию, туризм развивается, туризм не стоит на месте, туризм идет. И, как говорила Мария Борисовна, уже до этого кадры всегда требуется. Знание восточного языка, так тем более. Не хватает в нашей Бурятии гидов-экскурсоводов со знанием китайского языка, со знанием японского языка и монгольского языка. Также знаю, что наши преподаватели Восточного института практикуют экскурсионную деятельность. Вот. Также хотелось бы еще сказать, что наша кафедра является членами движения WorldSkills «Молодые профессионалы», где наши преподаватели являются экспертами компетенции туризма и компетенции организации экскурсионных услуг. В этом году мы первый раз пробовались на чемпионате России, где наши девочки, первый курс,
заняли достойное место по всей России, соревновались с ведущими вузами России и показали очень хороший результат. Было очень здорово. Это также в дальнейшем дает возможность развиваться, выбрать себя по направлению туризма или же экскурсионной деятельности. Вот. Хотелось бы рассказать о своем личном опыте, конечно же, о том, как я лично проходила практики. Моя первая практика была учебная, и вот хотелось бы сказать фотографии, но, к сожалению, не получилось включить презентации. Учебная практика просто зарядила меня на дальнейшее движение в туризме. Я лазила по скалам, была фотография со сплава до этого, очень понравилось, нашим студентам нравится всегда. В этом году также у нас предусмотрены учебные практики, выезды по районам республики. Мы узнаем туристский потенциал всей нашей республики. Многие ведь даже не знают, что республика богата, республика многосторонняя. В том, что мы можем развивать различные туристские дестинации в своем родном крае, в своем родном селе даже. Сейчас у нас вот актуальные развития, это глэмпинги, например. То есть каждый может развиться. Плюс на втором курсе я проходила практику уже в туристической фирме «Абсолют», где я получила огромный опыт, огромные знания. Ну и практика в музее у меня еще была также. На данный момент я обучаюсь в магистратуре, то есть я, опять-таки, как сказать, являюсь частью Восточного института. Мне очень нравится учиться, нравится вообще обстановка нашего дружного коллектива. Восточный самый мощный. Вот. Помимо этого, хотелось бы сказать, что мы всегда открыты. Абитуриенты могут писать нам в личные сообщения, могут писать ВКонтакте, есть группа абитуриенты Восточного института. Всегда можете задавать вопросы. Рады с вами сотрудничать. Спасибо за внимание. У меня, в принципе, все. Дарья Домбаевна, спасибо большое, что выступили, нашли возможность, нашли время. Сейчас я хотела бы начать нашу свободную беседу. Уважаемые абитуриенты, уважаемые школьники, родители, вы сейчас можете задавать вопросы всем нашим спикерам, а также нашим заместителям директора по учебной, по воспитательной работе, нашим студентам сейчас действующим. Да. Мы будем очень рады ответить на все ваши вопросы. Может, вам что-то интересно, непонятно, что-то уточнить нужно. Пожалуйста, задавайте вопросы, не стесняйтесь. Надежда Бадмажаповна, здесь мне в чате задал вопрос один из наших сегодняшних слушателей. Личный вопрос, получается. Ну, то есть мне лично задал вопрос, а вопрос касается, конечно, общей стратегии будущего студента. Вопрос такой, вот я зачитаю сейчас, да? А пандемия не повлияет на отношения России с Востоком? Конечно, она не может не повлиять, но что касается Восточного института и студентов нашего института, я могу сказать следующее. Пандемия при всей ее масштабности и немного уже надоедливости, она закончится. Мы все верим, что она закончится быстрее, чем некоторые утверждают. Поэтому, когда она закончится, мы надеемся, еще раз повторюсь, в ближайшее время, возможности, перспективы для развития связей нашей республики, нашей страны и нашего института со странами Азии только расширятся. То есть уже сейчас понятно, что страны Азии, тот же Китай, Корея, Япония, Монголия, во многом успешнее справляются с пандемией, с последствиями ее, нежели страны Запада, Европа и Америка. Поэтому, когда мир вступит в новую постпандемийную или посткоронавирусную эпоху, я думаю, лидерство Азии и ее популярность еще больше возрастут в мире. Поэтому нам, востоковедам, нам, восточникам, это будет только на руку. У вас все впереди, то есть если вы поступаете к нам в следующем 2021 году, в ближайшие 4 года, это ваше время учебы, за это время 99,99%, что
от пандемии не останется ничего, кроме воспоминаний. Поэтому поступайте смело и не думайте о том, что что-то может вам в этом смысле помешать. Так, есть у нас еще вопросы, желающие что-то уточнить, узнать? В принципе, если хотите, вы можете задавать свои вопросы в чате, если вам удобна такая форма общения, да, можно это делать через чат. Здесь, наверное, стоит напомнить, видеозапись сегодняшней встречи, она будет размещена, скорее всего, на YouTube-канале Бурятского госуниверситета. Ссылка на него есть на сайте Бурятского госуниверситета. И там в комментариях также можно будет задать вопрос. То есть и те, кто сегодня вживую наблюдал за нашим мероприятием, и те, кто впервые в формате видеозаписи просмотрит. На все вопросы мы, естественно, постараемся оперативно отреагировать и дать обстоятельные ответы. Ну, наверное, стоит добавить, да, что это наша первая встреча, это будет цикл встреч, да, это будет несколько встреч. Мы планируем встречаться с нашими будущими студентами, с абитуриентами, выпускниками этого года учебного, да, в течение зимних месяцев. И поэтому ребята, которые сегодня к нам присоединились, и родители, пожалуйста, вы можете рассказать о нашей встрече своим друзьям, своим одноклассникам в школе, в классе, да, поделиться своими впечатлениями. И мы будем анонсировать вас еще шире, я надеюсь, да, по возможности. И будем ждать на следующей встрече, которая состоится уже в январе. Мы тоже будем рады вас видеть на этих встречах. Будет, как сказала Надежда Бадмажаповна, целая серия мероприятий, посвященных Восточному институту. Там вы можете где-то более подробно узнать о перспективах поступления и вообще о будущем трудоустройстве. Да? Будем всех вас ждать. Значит, тогда мы, наверное, закончим, да, на этом официальную часть, да, и перейдем к обсуждению каких-то рабочих моментов, да? Да-да-да. Уважаемый заведующий кафедрами, согласны? Да, сотрудники. Хорошо, то есть мы остаемся, да? Остаться буквально небольшое. Уважаемые наши выпускники, кто пришел, присоединился, спасибо вам большое, что вы приняли наше приглашение. Очень рады были вас слышать, видеть, скучаем, хотим увидеться вживую. Дорогие наши студенты, кто сегодня принял участие, выступил и просто поддержал своих одногруппников, однокурсников, тоже вам большое спасибо. Нашли время, времени как бы мало, но все равно нашли такую возможность. Спасибо вам большое. И, дорогие наши абитуриенты, будущие наши студенты, очень хотим вас видеть в стенах нашего института уже в качестве наших полноценных студентов. И приглашаем вас на следующую встречу, которая будет у нас в январе. Анонс будет заранее. Спасибо вам большое. Спасибо родителям. Будем вас ждать. Большое спасибо.